История начинается с представления нашего главного героя по имени Лук, который был лучшим убийцей организации ассасинов до своей гибели. Его убийства ни разу не проваливались, и его называют убийцей номер один в мире. Недавно он собрался выйти на пенсию и готовит своего ученика как своего преемника. В этот день он берет снайперскую винтовку и легко убивает все цели этой операции и готовится отступить. В это время его внезапно догоняют несколько бронемашин, и в небе появляется самолет-разведчик, чтобы выследить его. Лук знает, что он был вовлечен в слишком много секретов. На этот раз организация убийц, должно быть, хочет заставить его замолчать. Когда его догоняет броневик и самолет-разведчик, он незаметно ставит ловушку на своей машине и выпрыгивает из машины со своей ученицей, а затем взрывает автомобиль. В конце концов, ему и его ученице удается избежать смерти. Лук знает возможности организации, и как только они решат заставить его замолчать, ни одно место в этом мире не является безопасным для него. Скоро, когда Лук убегает со своей ученицей, самолет внезапно сильно трясет. У него плохое предчувствие, и он пробирается в кабину только для того, чтобы узнать, что все пилоты погибли. Он пытается управлять самолетом сам, только для того, чтобы увидеть несущийся к нему истребитель F-16. Лук в отчаянии, он не ожидал, что получит взамен только смерть, даже если он посвятил всю жизнь организации убийц. Когда Лук просыпается, он в загадочном месте. Перед ним богиня, правящая другим миром. Богиня узнает о будущем другого мира благодаря своему предвидению. 16 лет спустя король демонов, планирующий уничтожить мир, будет убит героем, и после этого герой полностью выйдет из-под контроля, ввергая весь мир в другой вид хаоса. Чтобы предотвратить разрушение мира, она призывала самых могущественных людей в различных областях, чтобы они попали в другой мир, включая лучших спецназовцев и мечников. К сожалению, никто из них не смог стать сильнее. Теперь она выбрала Луга, убийцу номер один в мире. Она наделяет его сверхспособностями к восстановлению и выдающимися талантом в области магии, и даже позволяет ему создавать новую магию по своему желанию. Плюс все его качества были подняты до высшего уровня людей. Только так у него появится шанс убить героя, сила которого превышает предел человеческих возможностей. Богиня также подстраивает рождение Луга в семье убийц. С детства он изучал различные техники убийства и унаследовал уникальные навыки этой семьи, а именно загадочные глаза. Так что его зрение намного превосходит зрение обычных людей. Когда Лук школьного возраста, его семья приглашает Дию, учителя магии, научить его магии. Дия одна из лучших волшебниц, хотя и выглядит как ребенок. Прежде чем начать формальное обучение, Дия проверяет магическую силу Луга с помощью философского камня. Происходит взрыв, поскольку значение маны Луга слишком велико. Дия потрясена и понимает, что Лук гений магии. На этом сюрприз не заканчивается. Обычно маг может использовать только один тип магии, и некоторые гении могут использовать два типа. Лук может использовать 4 типа магии, включая его оригинальную магию. В этом мире с улучшением магической силы магические заклинания, данные богом, появятся в сознании магов. Это единственный способ для них использовать магию. Но Лук может создать новую магию, изменив заклинание. Например, он учится магии создания медных блоков у Дии и может создавать золотые блоки путем дедукции. Дии сложно представить, что такое может сделать ребенок. Постепенно Лук знакомится с хитростями использования магии. Он начинает делать более сложные вещи, такие как высокотехнологическое оружие. Он не только успешно создает оружие, но также строит пушки и пытается проверить их мощь у озера. Он наделяет пушку магией, и она разрушает риф. Дия, которая никогда не видела пушки, восхищается силой этого загадочного оружия. У нее есть предчувствие, что в будущем Лук станет гораздо более могущественным магом, чем она. После долгого времени вместе у Дии хорошее впечатление об умном Луге, и они спят вместе каждый день. Просто спят, наверное. Между ними быстро возникает глубокая связь. Потому что способность Луга к обучению слишком сильна, Дие больше нечему его учить, и она прощается с ним. Лук произносит заклинание и делает для нее мягкий и острый кинжал в качестве прощального подарка. Дия дает Лугу философский камень, который она всегда носит с собой. Лук очень расстроен, потому что понимает, что влюбился в Дию, но он не может найти причину держать ее рядом, и Лугу придется отпустить ее. Через несколько дней во время охоты Лук встречает Тарту, девушку, на которую напала стая волков. Он стреляет волков из лука и стрел, а затем убивает всех волков кинжалом и железной перчаткой в руке. Лук узнает, что Тарт голодна и ее бросила семья, поэтому он принимает ее к себе, обдумывая обучить ее как свою подчиненную. Лук готовит для Тарт горячую еду и принимает ее к себе. Лук хорошо разбирается в психологии. Он знает, что раскрытие секретов лучший способ завоевать доверие, поэтому он берет на себя инициативу сказать Тарт, что он убивал людей, и просит ее помочь ему сохранить эту тайну.
Тарт считает, что Лук очень доверяет ей настолько, чтобы поделиться своим секретом, и считает Луга человеком, на которого можно положиться. Она ценит доброту Луга и обещает ему абсолютную преданность. Он проводит несколько лет тщательно тренируя Тарт, чтобы она стала могущественным убийцей. Чтобы улучшить боевую мощь Тарт, Лук создает оружие, которое поможет ей полностью проявить свою силу. Это особое копье. Перед тем, как продолжить, хочу сказать, что вы можете поддержать мое творчество донатом. Все, кто задонатит любую сумму, будут появляться в начале каждого видео. Ссылку на донат можно найти в описании. Заранее спасибо. В течение этого времени Тарт вырастает. Постепенно она влюбляется в Луга и часто выражает свою любовь объятиями. Лук не возражает против слишком интимного поведения Тарт, поскольку он уже давно считает ее своей семьей. Вскоре после этого Луга ждет настоящее испытание. Его отец думает, что навыки убийства Луга уже полноценны, и он хочет использовать дуэль 1 на 1, чтобы проверить, способен ли Лук начать операцию по убийству. Его отец сильнейший убийца в истории семьи, и он владеет первоклассными навыками убийства. Лугу будет очень сложно победить его, и он устанавливает место дуэли в лесу. Битва между лучшими убийцами заключается в том, кто первым узнает о местонахождении другого. Лук незаметно прячется, но, к сожалению, Киен нашел его след. У этих двоих короткая и ожесточенная конфронтация. Киен вообще не проявляет милосердия, при этом он ломает ногу Лугу. Если бы Лук не смог использовать магическое лечение, битва закончилась бы. Лук хочет дождаться возможности начать контратаку, но его обнаруживает Киен. К счастью, Лук быстро реагирует и уклоняется от атаки Киена. После того, как они отходят, Лук быстро корректирует свою стратегию, пытаясь выследить Киена, ощущая убийственную ауру. Он находит два кинжала, летящие с левой и с правой стороны. Скоро Лук быстро реагирует на атаку Киена и берет на себя инициативу, чтобы победить Киена. Битва заканчивается победой Луга. Киен очень доволен этим. Он начинает выполнять различные миссии по убийствам вместе с Лугом, и все они успешны, что делает его еще более довольным. Он устраивает грандиозный семейный банкет и объявляет, что Луг станет следующим, кто возглавит семью. Двоюродный брат Луга не убежден, думая, что он намного сильнее 12-летнего Луга. В следующую секунду Лук с абсолютной силой доказывает, что он наиболее квалифицированный кандидат на пост главы семьи. Как член семьи ассасинов, Лук должен скрывать свою личность, когда он находится на задании. Друг бизнесмена оказывает услугу Киену и создает новую личность для Луга. Он объявляет Луга внебрачным сыном бизнесмена. С тех пор Лук меняет свой наряд с помощью волшебства и превращает его привлекательные белые волосы в черные и начинает новую жизнь. Группа рабовладельцев, занимающаяся торговлей женщинами, проживает в городе, где живут торговцы. Они маскируют место торговли людьми под детский приют. Девушек заставляют становиться игрушками рабовладельцев. Их унижают и пытают, и они живут в отчаянии. Одна девушка даже повредила лицо, лишь бы не обслуживать покупателя. Самая младшая из этих девочек Маха, и ей всего 12 лет. Ее используют рабовладельцы, и она в ужасе от своего будущего. В данный момент она не знает, что один мужчина собирается изменить ее жизнь. Лук приезжает в приют, чтобы удочерить одну из них. Среди множества сирот он выбирает Маху, девочку, которая родилась с волшебными способностями. Лук планирует объявить Маху своей сводной сестрой. Рабовладельцы лгут, что им понадобится 3 дня на подготовку материалов для удочерения. Но на самом деле они планируют тайно заработать больше времени, чтобы максимизировать ценность Махи. Лук не знает, что задумали эти рабовладельцы, но он видит взгляд Махи и все понимает. Когда рабовладельцы уводят Маху, она очень напугана и пытается убежать. В пути она использует магическую силу, чтобы толкнуть одного рабовладельца и спрыгивает с кареты, но, к сожалению, один из рабовладельцев тоже обладает магической силой и легко ее ловит. В это время внезапно появляется Лук и уничтожает рабовладельцев. Через допрос он узнает, что их начальник дворянин. Лук отправляет Тарт подставить дворянина, чтобы он был наказан по закону. После этого Лук спасает всех девочек в приюте и с помощью магии залечивает шрам на лице раненой девочки. Все его действия завоевали доверие Махи. Она влюбляется в него как Тарт и каждую ночь просится с ним поспать, а может и не только. Лук очень доволен доверием Махи, но он думает о том, хороша ли чрезмерная привязанность Махи к нему. Лук начинает готовиться к последующим миссиям по убийствам. Потому что его целью являются в основном декадентские дворяне, статус бизнесмена может помочь ему быстро интегрироваться в высший класс и сблизиться с этими дворянами. Он использует знания своей предыдущей жизни, чтобы лучше продавать эмульсию как товар. Эмульсия быстро распространяется среди женщин и становится популярной. Лук может подружиться со многими дворянами, таким образом формируя разведывательную сеть. Пока он в деле, он также находит время, чтобы научить Маху навыкам убийства. После периода обучения Маха становится отличным убийцей. Сотрудничая с Тарт, они могут помешать врагу вторгнуться в дом Луга.
Маха пережила тяжелую жизнь, она не хочет, чтобы кто-то снова подвергался издевательствам. Она часто наказывает злодеев, которые запугивают слабых в городе и поддерживает общественный порядок. Бизнес Луга процветает, его имя распространяется среди высшего класса. Луг считает, что созданного им сейчас образа достаточно, чтобы замаскировать его истинную личность. Поэтому он передает бизнес и разведывательную сеть Махи, а затем возвращается к своей семье вместе с Тарт, чтобы получить конкретное задание по убийству от своего отца. По дороге домой Луг встречает нескольких волков-монстров, а Тарт легко убивает их копьем. Луг немного обеспокоен, потому что это территория людей, и в обычных обстоятельствах монстров здесь не должно быть. Луг вспоминает, что богиня однажды сказала, что герой победит короля демонов, когда Лугу исполнится 16 лет. И тогда мир будет разрушен, вышедшим из-под контроля героем. Сейчас Лугу 14 лет, а это значит, что у него осталось всего 2 года, чтобы развить свои способности и сразиться с героем. После того, как Луг возвращается домой, он рассказывает Киану о своем недавнем опыте. Киан не ожидал, что Луг станет отличным бизнесменом и начинает беспокоиться, не принесет ли карьера убийцы несчастья в жизнь Луга. Потому что убийцы тайно связаны с королевской семьей. Если они раскроют свою личность во время миссии, королевская семья не только не предоставит приюта, но они также уничтожат убийц, чтобы не дать дворянам усомниться в королевской семье. После завершения миссии все, что они могут получить, это только титулы и деньги. Киан советует Лугу покинуть семью ассасинов и стать бизнесменом, чтобы жить обычной жизнью, но Луг решительно отказывает ему. Он хочет жениться на Дие в будущем. Дия – дворянин соседней страны. Он не сможет жениться на ней, если потеряет свой дворянский статус. Поэтому Киан больше не настаивает. Он может только продолжать обучать Луга. Сейчас Луг может выполнять миссии по убийствам в одиночку, поскольку он уже получил высокий ранг. Первая цель миссии Луга – дворянин, продающий котики по всей стране. В своей прошлой жизни Луг был бесчувственной машиной для убийств. Но в этой жизни он решает выполнить задание в соответствии со своими желаниями, и он должен подтвердить, что это все правда. После его расследования он подтверждает, что аристократическая торговля котиками является причиной несчастья многих людей. Поэтому он навещает жену дворянина с недавно разработанной косметикой, воспользовавшись возможностью понаблюдать за различными привычками дворянина. Он обнаруживает, что дворянин каждую ночь пьет на балконе. После наступления ночи Луг подходит к поместью дворянина и использует магию, чтобы создать снайперскую винтовку. Он убивает дворянина всего одним выстрелом, имея богатый опыт убийств в предыдущей жизни. Он знает, что это действие правильное, но ему все равно плохо, когда он слышит, как плачет жена дворянина. К счастью, рядом с ним находится Тарт, которая утешает его. После этого Луг берет на себя большую задачу по устранению дворян, занимающихся торговлей молодыми девушками. Он говорит Тарт и Махе проникнуть на аукцион, где все виды дворян соревнуются друг с другом за товар, а именно несколько рабынь. Когда Маха переодевается красивой рабыней и появляется, все дворяне злобно улыбаются. Они понятия не имеют, что эти улыбки будут их последними. Маха легко вырывается из наручников и достает пистолет. Она стреляет в дворян, и зал вдруг наполняется хаосом. В то же время за кулисами аукциона творится хаос. Под видом горничной Тарт достает копье, лихорадочно убивая всех. Рабовладелец убегает и пытается покинуть замок, но Луг убивает ее, прежде чем она успевает убежать. После того, как Луг выполнит задание, он получает сообщение о том, что в соседней стране вспыхивает гражданская война, и семья Дии замешана в этом. Он волнуется и спешит навестить Дию, пытаясь забрать ее. Но она говорит, что эти слухи неправдивы, и в стране происходят лишь беспорядки. Дия звучит расслабленно, и Луг верит из-за доверия к ней. Дия берет Луга, чтобы показать ему город, и она меняет свой внешний вид, чтобы ее не узнали простолюдины. Он полностью отпускает свои беспокойства, когда видит, что Дия демонстрирует яркую улыбку в романтической атмосфере. Он покидает город с облегчением в душе. После этого все люди на улице снова переодеваются солдатами. Дия действительно переживает опасную войну, и это шоу создано только для того, чтобы успокоить Луга. Несколько дней спустя Луг узнает правду от Киена. Киен дает ему новое задание и просит его убить Дию. Врагу понравилась Дия, и он хочет завладеть ею, что приведет к возобновлению войны. Отец Дии не хочет, чтобы семья была разрушена или чтобы с ней поступили несправедливо. Он поручает семье Луга инсценировать сцену смерти Дии, чтобы подавить войну. Луг немедленно берет на себя задание и мчится в город, где находится Дия. Чтобы он приехал как можно скорее, Тарт изо всех сил старается использовать магию, чтобы помочь ему. Она очень любит Луга, но она также знает, что Луг любит только Дию. Когда Луг прибывает в пункт назначения, он замечает, что армия окружает замок. Он использует магию, создавая различное оружие для нападений на армию. Не имея возможности выследить врагов, они все впадают в хаос. Луг пользуется возможностью пробраться в замок, чтобы найти Дию и ее отца.
Он намерен использовать труп, чтобы инсценировать смерть Дии. В это время у него плохое предчувствие. Он видит летящее вдалеке черное копье и поспешно бросает волшебный камень, чтобы заблокировать его. Столкновение между ними приводит к взрыву. Оказывается, что копье не пострадало и разрушило комнату, в которой находился Лук. К счастью, Лук реагирует достаточно быстро, чтобы вовремя спасти Дию и ее отца. Копье отлетает, и его обладателем является лучший воин Сетанта, сражающийся против семьи Дии. Этот человек обладает мощной магией. Лук быстро использует магию, чтобы создать пушку, которая бомбит локацию Сетанты. Сетанта никогда раньше не подвергался такому необычному нападению. Он предлагает Лугу дуэль. Он отступит, если Лук победит, в противном случае Дию похитят и всех убьют. У Луга нет другого выбора, кроме как принять вызов. Пушки не самое мощное оружие Луга, и у него есть еще козырь, чтобы расправиться с ним. Луг незаметно создает ракету и с помощью магии заставляет ее взлететь в небо. Что ему нужно сделать сейчас, так это заработать достаточно времени разговорами, чтобы ракета полетела в космическое пространство. Он подбрасывает монету и договаривается с Сетантой, что когда монета упадет, то это будет сигналом к дуэли. Сетанта сосредотачивает все свое внимание на монете и готов разорвать Луга на части. В тот момент, когда монета приземляется, ракета тоже падает, и на поле боя появляется огромное грибовидное облако. Луга отталкивает мощная ударная волна, и мы видим только бездонную дыру. Встревоженная Дия приходит, чтобы проверить состояние Луга. Луг нежно целует ее под солнечным светом, зная, что они снова в безопасности. После этого Луг инсценирует сцену смерти Дии и приводит ее домой, утверждая, что теперь она является его сестрой. В это время он получает новое сообщение, что появился герой. Надеюсь, вам понравилось данное видео. Если да, то подпишитесь и поставьте лайк, чтобы поддержать мой канал.